Валейкум салям рахматуллахи ва баракату. Во-первых, во многих хадисах пришло, что из сунны, когда чихнет человек, восхвалить Аллаха субханаху ва тааля, сказать альхамдулилля. То есть огромное множество хадисов. Но человек, который говорит ему ярхамукумуллах, либо ярхамукаллах, в каком случае человек говорит это? Естественно, человек говорит это только в том случае, если чихнувший сказал альхамдулилля. Как-то приводится в достоверном сборнике имама Муслима от Аби Муса аль-Аш'ари ради Аллаху анху, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Ман атаса фахамидаллаха ва хамидаллаха фашамиту, ва иллям яхмадилляха фаля тушамиту». То есть, кто чихнул и восхвалил Аллаха субханаху ва тааля, то шамиту, скажите ему ярхамукаллах. Но если он чихнул и не восхвалил Аллаха, то есть не сказал альхамдулилля, то не говорите ему этого, сказал пророк саллаллаху алейхи вассалям. И этот случай, который был с Абу Муса аль-Аш'ари, который практиковал это, и когда люди спросили, почему ты это делаешь, что он тогда упомянул этот хадис, сказал, что это слышал от посланника Аллаха саллаллаху алейхи вассалям. Это во-первых. Во-вторых, у ученых есть разногласия, является ли вообще говорить ему ярхамукаллах, то есть это ваджибом, то есть фард и ваджиб, мы говорим, что большинство ученых это одно и то же, либо является это сунной желательным, то есть ваджибом обязательным, либо сунной желательным. Ряд ученых сказали, что это ваджиб. И опять же разделились на два мнения. То есть это называется ваджибун айни, либо фардун айни, а фардун кифаи. Что значит ваджибун айни? То есть это каждый человек, который слышит, даже если эта группа людей присутствует, то каждый человек обязан сказать ему ярхамукаллах, если он чихнул и сказал альхамдулилля. Но фардун кифаи, либо аль-фардуль кифаи, то если один человек из этой группы сказал ему ярхамукаллах, то этого достаточно. У ученых есть разногласия. Аллаху субханаху ва тааля алям, что мнение тех, которые говорят, что это ваджиб, для каждого, то есть распространяется на каждого человека, очень сильное. Почему? Потому что в достоверном сборнике имама аль-Бухари, где посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Ида атаса ахадукум, фахамидаллах, кяна хаккан аля кулли муслимин сами'аху, ан якуль ярхамукаллах». То есть пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: если кто-то из вас чихнул и сказал альхамдулилля, то его право этого человека распространяется на каждого мусульманина, который слышал, что он сказал это. И пусть этот человек скажет, что? Пусть этот человек скажет ярхамукаллах. Валлаху субханаху ва тааля алям. Валлаху алям.